Что касается моего личного ощущения... Состояние украинской художественной среды вот, действительно актуальным и релевантным ну, с общей точки зрения да, считается искусство критическое, искусство политически ангажированное. То есть, опять же, отслеживая там, проекты последнего времени и, собственно, опять же информационную среду, художественную критику, на что реагирует она, на, на что обращает внимание, вот именно на вот, эту политическую актуальность. Эту я, я это прекрасно понимаю я об этом пытаюсь донести опять же это до своих студентов но прежде всего мне кажется опять же чему я пытаюсь учить людей прислушиваться к себе и реагировать на какие-то свои собственные боли, состояния, актуальности. То есть, опять же, для того, чтобы стать современным художником, нужно прежде всего понять самого себя, а не э, те тренды, в которые мы вливаемся, так или иначе. Мы, мы, мы все равно в них впишемся, мы все равно в них вольемся. Вот что интересно, какое искусство интересует меня? Искусство, которое, в общем-то, имеет глубокую внутреннюю мотивацию, вне зависимости от э, внешних обстоятельств. Я прекрасно понимаю, там, под что подстраивать Художник, и меня как-то это сразу <талкивает> отталкивает. Опять же, ну вот это, это, это мое состояние, это моя позиция, я, я, я понимаю, она может быть тоже не является правильной, но тем не менее. Это так. Когда человек находит для себя тот сегмент реальности, который его действительно интересует и в который он как-то вписывается как художник, вот именно самым естественным образом, который не зависит ни от каких институциональных там, диктовок, да, требований, этот художник мне интересен. Прежде всего свое внутреннее наполнение, свои внутренние боли. Вот он транслирует себя прежде всего самого себя вот если человек транслирует себя он становится художником если он транслирует то что ему так сказать под подсказывает транслировать то это уже кстати вот мой первый самый первый кураторский назывался ⁇ Полюби свой симптом ⁇ И это как-то любовно все оставшуюся жизнь. Если человек вот, как-то копается в себе, находит себя, находит вот эти вот свои особенности, как это сейчас принято говорить, вот, то он художник.